Мне 34 года. Зовут меня Ренат. Я из города Баку. Живу в обычном спальном районе. Не пью, не курю. Чтоб вы не подумали, вдруг белочка пришла или еще что-то. Случай произошел одной ночью. Посидев немного в соцсетях и посмотрев фильм, я решил лечь спать. На часах было где-то 3 ночи. И мне начал сниться сон. Уже не помню какой, но суть не в этом. Я начал чувствовать, что потихоньку просыпаюсь из-за шагов, или даже, так сказать, скрипа ламинатного пола. Кошек и собак дома нету. И в полудреме я слышу скрип, все ближе и ближе. Затем услышал шаги более отчетливо, как будто кто-то ходит около моей кровати. Чтоб картина была яснее, объясню. Сплю я один в своей комнате и всегда закрываю дверь. Спинка моей односпальной кровати прижата к стене. Слева от нее шкаф с моими принадлежностями. Справа маленькая тумбочка, куда кладу телефон, наушники и прочее. Итак, продолжу. Этот кто-то сначала прошел слева, а потом быстрыми шагами обошел кровать с правой стороны и остановился около тумбочки. Меня оковал жуткий страх. Какой-то необъяснимый. Спал я на спине, чуть повернув голову влево. И вот я хочу посмотреть, кто же это. И с ужасом понимаю, что не могу двигаться, не могу повернуть голову. Двигаются лишь зрачки. Я пытаюсь закричать, но ничего не выходит. И вот я начинаю читать молитву про себя. И чувствую, как голос возвращается ко мне. И вот я буквально кричу молитву. Не знаю, сколько времени прошло, и в комнату вошла моя мама со словами: «Что случилось?» И тут я понял, что меня отпустило. Не знаю, что это было, но я до сих пор не могу прийти в себя.